Приветствую вас, зрители моего канала. Очередная посылка и очередное видео. На этот раз я заказал себе защитное реле напряжения, которое будет устанавливаться в электрощит. Вот сейчас я занимаюсь ремонтом в своей квартире, провожу электрику, и для защиты электросети приобрел данное реле напряжения. Заплатил я за него $11. Сейчас цена немножко упала, стоит он $10 73 цента. Вот в такой коробочке поставляется. 220 вольт, 50-60 герц. Заказывал я себе на 60 ампер. Есть реле на 40 ампер, 50 вроде бы. Я заказал себе максимум на 60 ампер. Ну что ж, открываем. Вот так вот выглядит наше реле. 4 светодиода, 3 кнопки, 2 табло, как правильно. В общем, в продаже у нас в городе ничего подобного я не нашел. Пришлось заказать с Китая. Пластик довольно крепкий. 2 клеммы входа, 2 клеммы выхода. Защелка для DIN-рейки. В общем, все добротно, качественно, с виду. Пока никаких внешних замечаний нету. Кнопочки довольно тугие. Случайно их не получится нажать. Ну что ж, давайте подключим и посмотрим, как это все дело у нас работает. Ну что ж, собрал я вот такой вот небольшой стендик. Удлинитель. В удлинитель мы подключили ваттметр, тоже заказанный из Китая. Он у нас показывает и напряжение, и меряет потребляемую мощность. Так, дальше проводом от ваттметра мы подсоединили наше реле на вход, сверху вход, напоминаю, и на выходе мы подключили вольтметр. Вот, что ж, включаем удлинитель. Видим, появились показания. Так, показания нашего ваттметра 220 вольт. То же самое 222 показывает у нас на реле напряжения. И вот только что слышали щелчок, включилось наше реле напряжения, и мы видим показания на нашем тестере. То есть особой разницы, ну вот, может, максимум 1 вольт колеблется. Тут 222, 223, 221. Вот. То есть особой погрешности я не вижу. Ну что, давайте пробежимся по функционалу. Так, нажимаем кнопочку Set и удерживаем ее. Загорелся светодиод верхний. Это мы устанавливаем максимальное, минимальное значение верхнего напряжения. Границы от 230 до 300 вольт. То есть выставим мы, например, 250 поставим. Вот, 250 вольт. При достижении 250 вольт наше реле выключит и тем самым защитит нашу сеть от скачка напряжения. Еще раз нажимаем кнопочку Set. Теперь мы вводим минимальный порог напряжения. Диапазоны у нас от
145 до 210 вольт. При падении напряжения ниже этого значения реле у нас выключится. Ну, поставим 190, пускай будет вольт. Дальше нажимаем кнопочку Set, выставляем ток, максимальный ток нагрузки. Максимальный ток нагрузки мы можем регулировать в пределах от 1 ампера до 1 ампера до 63 ампер мы можем выставить значение. Так, следующее нажатие кнопки Set это секунды. Диапазон секунд включения у нас может быть так от 3 и до 3 до 300 секунд после того, как сработало наше напряжение, реле напряжения, следующее включение произойдет вот через заданное количество секунд, которое мы можем выбрать от 3 до 300 секунд. Выставим значение, ну, пускай 20 секунд. Все, слышали щелчок, загорелся светоиндикатор Power и реле напряжения у нас в работе. Выключаем напряжение. Слышали щелчок, реле напряжения выключилось. Включаем. Через 20 секунд должно произойти включение. Все, слышали щелчок, прошло 20 секунд, реле напряжения снова в работе. Заданные нами настройки прибора сохраняются даже при отсутствии электроэнергии. Поэтому каждый раз настраивать устройство нам не требуется. Один раз настроили, и настройки сохранились в памяти навсегда. Давайте сейчас попробуем подключить нагрузку к данному реле и посмотрим показания. Ну, в общем, одолжил я у жены такую вот сэндвичницу. Подключил провод напрямую к нашему тестеру. Так, одну секундочку. Так, ну что ж, будем снимать показания амперметра. Погнали, включаем удлинитель. Так, выставляем здесь режим амперметра. Вы видите, потребляется ток. Ток потребляет сам прибор. Ну вот, включилась наша сэндвичница, загорелась лампочка, смотрим ток. На реле напряжение 3,2, на нашем устройстве 3,1 ампера. То есть разница несущественная. Все в допуске, скажем так, погрешности. Так, ну и само устройство, смотрите. Само устройство реле напряжения, оно тоже потребляет электроэнергию в своей работе. Включаем, и мы видим потребление электроэнергии в 1,1 ватта.
Все. Данное устройство потребляет у нас ток 1 Вт. Ну что ж, подведем итоги. Устройство классное, тем более за $10, то есть считай подарок. Однозначно я рекомендую к покупке, если задумываетесь, однозначно берите. Это защитит от скачка напряжения, надеюсь защитит всю вашу бытовую технику. Вот, себе я однозначно буду ставить, но учтите, что данный прибор потребляет 1 Вт электроэнергии. Это как бы немного, но тем не менее потребление электроэнергии есть. Ссылка на данное реле будет под видео, поэтому если есть какие-то вопросы, задавайте, постараюсь ответить на них. А устройство довольно-таки функциональное, тем более, что в продаже у себя я ничего подобного не нашел. И смотреться оно будет в электрощитке с прозрачным стеклом очень даже интересно. Постоянно можно будет контролировать напряжение сети и потребляемый сетью ток. Ну и бонусом параллельно еще заказал себе вот такие вот клемники. Тоже заказаны они из Китая. Сейчас я скажу, сколько я за них отдал. Вот за 20 штучек я отдал $3,5. Видите, на 8 контактов раньше были они максимум на 5, уже начали вот выпускать на 8. И вот есть у меня оригинальный ваговский клемник. Вот, в принципе, особой разницы в них я вообще никакой не вижу. Все идентично. Кстати, есть на ютубе видео, где человек сравнивает оригинальные ваговские, вот эти вот зажимные клемники, и китайские под нагрузкой. Если интересно, можете поискать, найдете, посмотрите. То есть практически разницы у них никакой нет. А цена, конечно, китайских существенно дешевле. Так что взял себе вот такие на 8. Будем соединяться. В общем, ссылочку я тоже на эти клемники оставлю под видео. Все, всем спасибо за просмотр. Если есть вопросы, задавайте. Все, до новых встреч, пока-пока. Для самых терпеливых, кто досмотрел это видео до конца, в общем, не удержался я и разобрал два клемника. Оригинальный ваговский и китайский. И что мы видим внутри? А внутри мы видим... Ничего мы не видим, никакой разницы мы здесь не видим. Все одинаково, все идентично. Может, разный материал изготовления, но, по крайней мере, смысл один и тот же. Так что вот так. Никого не буду переубеждать, брать оригинал, либо китайскую подделку, но, по крайней мере, для себя я разницы не вижу. Существенная разница, конечно, в цене. Так что всем пока еще раз.